любовь. Она у каждого своя, у кого-то искренна, а у кого-то так слова. Для кого-то игра, а для кого-то нет. Для кого-то это все вообще полный бред. Кто-то ищет ее, а кто-то обретает. Кто-то верит в нее, а кто-то опошляет. Для кого-то жизнь, а для кого-то интрижка. Кто-то вообще знает о ней только по книжкам. Кто-то ищет в ней чего-то необычного, но для кого-то она вполне себе привычна. Кто-то только по ней мечтает жениться. Но есть и те, для кого это вовсе не принцип. У кого-то она просто безответна, а для кого-то она под гранью запрета. Кто-то в ней уже давно разочаровался, а кто-то даже еще ею и не наслаждался. У кого-то она бывает до гроба, а у кого-то в ней уже давно не первая проба. Кто-то с головой в нее окунается, а кто-то мается, не зная, как все сладится. Кто-то во всей красе ее изображает в фильмах, кто-то пишет стихи, складывая рифмы. Кто-то в своих песнях ее приукрашивает, а кто-то долгожданный плод ее в себе вынашивает. Одним словом, так просто рассказать нельзя, ведь я говорил уже, она у каждого своя. Мечта, и она у каждого своя. Кто-то хочет машину, а кто-то милого щенка. Кто-то мечтает о славе Наполеона. Кто-то создать ВКонтакте побольше альбомов. Кто-то хочет дни и ночи напролет гулять, а кто-то после долгой смены хоть немного поспать. Раньше дети мечтали в космосе летать, сейчас каждый второй хочет олигархом стать. Кто-то хочет чего-то добиться в спорте, а кто-то пузо свое греть на дорогом курорте. Кто-то мечтает пачками перебирать купюры, потом давать их курам на маникюры. Кто-то метается в поисках новой дозы, а кто-то за углом докуривает папиросы. Кому-то жизни нет без рюмки водки на обед, но кто-то без нее живет уже довольно много лет. Кто-то мечтает о мире во всем мире, а кто-то в горячей точке в прямом эфире. Кто-то хочет хоть кому-то пользу принести, а кто-то лекарство от всех болезней найти. Кто-то хочет соло взять в ансамбле песни и пляски, а кто-то наконец-то встать с инвалидной коляски. А для кого-то счастье просто день новый, увидеть солнце снова и снять с себя оковы страха и боли, которые сжимают грудь. Сказать себе забудь, живи и продолжай свой путь. И в заключении хотелось бы сказать, друзья, что для многих в этом мире любовь и есть мечта.